mercy. Ain't no mercy. Давайте я беру сейчас. Так. Ну, четверо. Если нас будет четверо, то я думаю, не так страшно будет. Если что, Затихли. у меня есть фонарик. Полицейский, покажи. Ну, почти. Повторить. На сколько метров стоит? Ну, много. Сюда. Видите? Это ветер. Вот, видели? Только что дверь сама закрыла. Это хорошо. Пацаны, где запасной выход? С той стороны. Пошлите туда. Идемте наверх. Мы были тогда в той стороне. Ладно, покажи. Дверь меня пугает. Да это ветер. Ладно, пойдемте дальше. Я пойду первый, как самый отважный. Сейчас я... Пойдемте медленно, потому что я слышу все шаги, все продвижения. Так. Тут только 2 выхода. И 1 вход. Да, на самом этаже вроде ничего не изменилось. Вот к нам этаж открыт. Так. Ну, как мы с Вадиком предполагали, вот комната это бомжей. Итак. Как видим, здесь кровать. Да, вот. Да, в окнах желательно не палиться, потому что у нас много засветили. Браво, сундук, заткнись. Ладно, идемте дальше. Да. Подожди, там какие-то пленки лежат. Еще в прошлом видео мы сказали, как мы залазим на чердак. Думаю, сейчас сама. Ладно, нет. Давай. В конце видео. Гляньте, этого нет. Это что? Это побег... Этого не было. Этого не было, Рома. Это осыпается, оно со временем осыпается. Но не так же сильно. От краски. Ой, Керик, вот это тоже не было. Да, кстати. А что, да? Где-то в этих комнатах есть пластинки. Мы оставляли их тут когда-то. Я когда-то тут уже был. Уже нету, мы проверяли. Резерв. Мне чуть-чуть страшно. Пацаны, старайтесь не шуметь. Парта. И... Там Мы тут были уже. Штуки. Так, там нет никого? Ну, думаю, нет. Мы надеемся, нет. Пипец какой. А там чей-то портрет, я помню. Итак. В той стороне еще есть. Вот там вот эта комната Мы в есть. школе играли в прятки. Это было Да. круто. Илюша. Илюша. Ну и тут. Нет, тут мы. И тут тоже есть. Ну, мы тоже были, в принципе, что делать нечего. Так, тут осторожно, тут вообще открытый вид. Так что и тут в окно. Уходим. Я портрет Сталина нашел. Ну, что не один. Тихо только. Не, это нам кажется. Открытый дверь. Ну там ничего интересного, там только туалет. Нет, тут кто хочет пописать. Новые волны появились. Все окна были закрыты. Так. Что у меня какое-то предчувствие. Мы только что тут были. Мне кажется, там дверь была открыта. Вот это какие-то... Нет, это было, я в прошлом видео делал. Это непонятно что. Это страшно будет. Блин, Рома, осторожно. Это что? Тут кто-то что-то сжег. Владик, иди-ка сюда, тут кто-то что-то полил. Не понимаю. Это типа лупа. Вообще сюда должна заполняться вода и получается лупа. Идемте. Подождите, тут воск раскидан. Это что? Это что? Это какой-то предохранитель. Это что такое? Это предохранитель какой-то.
Если ты замыкаемся в той комнате. Если чё, Там таблица Менделеева. просто ходим. А если полезешь, ты дадим. Может полезем туда? На чердак, влезем на чердак. А потом выйдем на вторую сторону туда. Не надо, там очень сильно воняет это. Вы можете надышаться. Мы уже лазили там. Стекловато надышаться можешь. Давай полезем. Я не полезу. Или не будем? Нет, давайте не будем. Давай будем. Тем более я своим телефоном Ладно, кидаю. пошли. Ладно, пойдем, если не хочешь. Тут какой-то холл. Сейчас мы пойдем в наш класс. Скоро придем уже. Вот твой класс, там на полу буковки. Ну вы все видели. Так что просто мы будем ответствовать. По-моему, сегодня тут нет никого. Просто когда мы лазили, там реально ничего. И мы просто Ребята, если вы думаете, что мы вас обманываем, то это реально неправда. Это Мы наш вас не класс. обманываем. Просто реально был шум. Он Как-то тобой не было. Офигеть. Ну какая-то доска. Ромыч, вот это шарики эти